Всем привет! Мы опять в лесу. Идем по целине, вот как видите, тропинок нет. Идем по навигатору. Снега, конечно, в этом году не очень много. Но, как говорится, сколько есть, все наше. Ну, пока у нас разгораются угли, будем, наверное, пить чай. Ну как чай? Это больше компот. Клубника, слива и ягоды шиповника. Пес, на, иди сюда, на. Иди ко мне. Иди сюда, на. Молодец. Все. Итак, еще раз всем привет. Сегодня у нас незамысловатое блюдо. Ну, яичница с мясом, с луком, с овощами. Сейчас нарезаем бекончик. Вот, смотрите. Сало. Вместо масла будем использовать. Не жирный, поэтому придется все-таки добавлять сало. Мясо. Мясо у нас красное, лосятина. Сейчас нарежаем его тонкими-тонкими полосочками, пластиночками, слайсами. Нарезаем мясо слайсами тоненькими. Буквально чуть-чуть. Вот такой незамысловатый набор продуктов для нашего утреннего завтрака. Смачок растопиться, отдавать жир. На нем будем жарить бекон. Лишнее, конечно, сольем. Так, ребятки, наш компотик. Кстати, такой красивый розовый цвет. Ягоды шиповника, клубника. Это прекрасный напиток. Тем временем, пока мы пили чай, варочки наши уже вытопились. В принципе, их нам ни к чему. Можно утилизовать. Жира, как видите, не очень много, но для обжарки бекона и лосятины вполне хватит. Складываем нашу овощную базу. Сейчас немного обжарим.
овощи, мясо. Приготовим немного соуса. Это у нас майонез и перетертая черемша с маслом. Тут у нас еще немного кедрового орешка, также с ним перемолото. Добавим обязательно свежего молотого перца с кориандром. И все тщательно перемешаем. Овощи готовы. Так, ребятки, у нас яичница на костре с мясом, с овощами. Какая красота! Вот такая вот у нас красота. Так, ребятки, всем приятного аппетита. Кто сейчас кушает. Ребятки, в таком замечательном месте мы были. Сейчас у нас предстоит путь дальше. За те горы. Ну все, ребятки, идем вон за те горы. Покушали, силы набрались. Ну и надо в добрый путь. День зимой у нас короткий. Успеть